С вами Багер, и сегодня мы будем готовиться к моей днюхе. Она в скотче, можно в изоленте делать, так более круто. Использовал резиночку, вот, уплотненная, также сдвоенная, вот, сразу две петарды в одной. Плюс фитиль. Ну, спичку буду хреново фитиль, но все равно. Стройная. 4. Вот 4. Да, более такая красивая, знаете. Так, тут дальше что? 6. Вот такая вот петарда 6. Также есть шестерка более красивая, так можно сказать. Вот. Тут одна спичка. Вот, все, кнопка. Также у нас есть вот такая жесткая петарда, тут 6 тоже петард. Видите, много спичек вместе. И взрывная лента, я ее так называю. Я вот так ее положу, подожгу одну, а они будут и все вместе будет так в разные стороны, будет эпично. Вот также у меня осталось еще одна коробочка Корсара. Первого, как видите. Вот. Я думаю, ее оставлю до лета. Также можно еще сделать гранату. Кстати, летом Можно сделать чехоту. Берем спички. Спички убираем. Ну, нам не понадобится. Отрезаем вот эту штуку. Вот, все, готово. У нас есть чека. Там могут быть так, можно я сейчас приклею это все, а потом многие нужны, и потом все это приклею. Вот такая граната у меня получилась. Клея у меня, к сожалению, не было, бывало не очень, поэтому я сделал все на резиночку. Не знаю, надежно, не надежно, но так. Протестируем потом.